Ну что, драгоценные, всем добра, всех приподнимаю, всех обнимаю крепко-крепко. Я с вами, мужики. Блин, дел много, так что пока редко, но будут, видосы будут, так что не забываем подписываться на мой канал. Но, скорее всего, я на Рутюб перейду, скорее всего, Рутюб или как он называется, вот, смотрите, Рутюб, вот на этот. Тут у меня профиль уже есть. Надо будет Рутюб, получается. Надо будет, короче, это. Ну, короче, это, ребят. Перейду туда, но надеюсь, что YouTube не закроет. Потому что я уже к YouTube привык. И вы у меня уже все здесь. Ну, в общем, вот так вот. Ну, ладно. Печку мы не включаем, потому что у нас плюс 5. Смотрите, как уже я езжу, 3,9. Но я периодически печку включаю, то не выключаю, то включаю. Короче, ну вот так вот. Проехал полтос, 46 в остатке. Не заряжался. Так, давайте в Лиспай зайдем. Кстати, первый раз захожу за сегодня в Лиспай. Я сейчас в Лиспай захожу крайне редко, потому что делать мне тут нечего. Так, ну что у нас? Батареечка у нас в плюсе. Да, плюс 7, вот, плюс 6, плюс 5. Показывает, что 42% еще у нас заряд. 41 получается, да? 42. Вот, разбег в милливольтах 22. Общее напряжение 371. Ну и на ячейках 3,8. Еще заряда куча. Проехал, ну, полтос получается. Это за весь день не спеша я ездил. Ну как не спеша, где-то погонял, где-то не погонял. Ну, в общем, езжу. Иногда печку включаю, иногда не включаю. Ну, в общем, вот так вот. Что? Видео, ну, название, наверное, вы уже видели. Ну, хотя название я еще не знаю, как назову. В общем, шаровый я поменял. Ну, какой-то шум еще есть, ребят. Такое впечатление, что подходит стойки стаба у меня. Прям вот сейчас вот еду. Ну, короче, наверное, вам не слышно, но меня это очень напрягает. Я хочу, чтобы у меня лифт был идеальный. Нужно будет, сайлентблоки поменять. Поменяю сайлентблоки. Но я хочу, чтобы у меня ходовка была идеальна, чтобы я ездил и реально кайфовал на этой машине. Чтобы не было у меня вот этого, знаете, там гремит, тут гремит. Не хочу я этого. Я хочу ездить на крутой тачке с крутой подвеской. Вот прям вот и все. Шаровый поменял. На тот момент стука не, разбитого ничего не было. Но я думаю, что скорее всего подходят стойки стабилизатора. Сейчас с запчастями непонятно. Скорее всего запчасти опять будут идти неделю, а может и 2. Да. И я решил, вот сейчас мне Эльмир позвонил, говорит, приезжай, я в принципе, говорит, в гараже. Сейчас приеду к Эльмиру, мы все перетряхнем и посмотрим. Потому что, я еще раз повторяюсь, я хочу ездить с кайфом. А с кайфом это значит должна быть идеальная подвеска. В общем, вот так вот. Я специально даже колеса не накачиваю сильно. Да, у меня колеса, ну, максимум 2,3, 2,4. Чтобы машина была комфортная, мягкая. Я не хочу вот на колотушке на это ездить. И чтобы она еще гремела. Втулки стабилизатора я 100% буду уже менять, потому что они скрипят в сухую погоду. Когда сыро, они перестают скрипеть. Когда сухо становится, они начинают скрипеть. Тут через полицейский, когда проезжаешь, прям как на телеге. Хок-хок, там такой хруст стоит. Прям вот меня это вообще напрягает. Там втулки стабилизатора как от X-Ray, ребята. Вот, они сказали, что как от X-Ray, там с каким-то пластиком в перемешку идет. И обычные, втулки же, обычные втулки резиновые, которые можно обжать и по-новому ездить. Тут так не сделать. Там идет, короче, в перемешку с пластиком. Из-за этого я сразу не сделал втулки. Но придется заказывать. Не знаю, сколько они стоят. Не знаю, сколько. Я думаю, может, и рулевые наконечники уже где-то подходят. Потому что, когда я начинаю набирать обороты, резко стартую, у меня как будто машину вправо-влево подкидывает, короче. У меня такое было на Азике, на Эске. В прошлом году весной я тоже менял рулевые наконечники, стойки стабилизатора менял. И у меня машина стала как локомотив, блин, по рельсам. Вообще шла четко. А тут я чувствую, что начинает то вправо, то влево машину подкидывать. Это говорит о том, что, скорее всего, уже
убитые рулевые наконечники. Потому что колесо начинает вот так вот болтаться и начинает машина на разгоне, на резком разгоне, как бы ее чуть-чуть ловить дорогу приходится. Я думаю, что так. Но сейчас мы поедем, все это пощупаем, потрогаем, подергаем и уже сделаем какой-то вывод. И нужно будет это все делать, потому что я еще раз говорю, я хочу кайфовать. Я не просто так поставил допку, не просто так я делаю машину. Я хочу, чтобы она была идеальная. Хочу ее полирнуть, затонировать в круг, ну кроме лобаша. Потолочек черный сделать, крышу черную сделать. С колесами, ребят, скорее всего, я повременю с литьем на 17. Короче, которые я хочу диски, они очень дорогие, ребят. Очень дорогие. Там примерно где-то $800. Но это было до... Еще более-менее подъемная сумма, это была до курса доллара, да, до того, как он поднялся. Но сейчас это, блин, это уже сумасшедшие деньги. Как бы я не готов их пока покупать. Что я буду делать с этими колесами? Скорее всего, я их покрашу в черный цвет. Не знаю, я недавно видел машину с черными дисками. Именно вот такие же колеса, как у меня, только в черный цвет. Вроде как смотрится нормально. Не знаю, пока думаю. Возможно, покрашу. Посмотрю на них. Буду ставить проставки. Буду делать клиренс пошире. Клиренс или не клиренс это? Не клиренс. Базу, короче, сделаю пошире. Назад, наверное, 2-сантиметровые проставки поставлю. Вперед, наверное, сантиметровые. Но буду еще смотреть, чтобы проблем не было с ходовкой. Имеется при повороте, да, чтобы не было проблем, чтобы ничего не задевало. Но назад точно 2-сантиметровые проставки поставлю. Тоже на 4 сантиметра колею, или как она называется, увеличу. Чтобы колеса чуть-чуть были вровень хотя бы с крыльями, чтобы это хоть как-то смотрелось. Потому что родные колеса вот эти от Zeo, они, в общем, это... Не смотрятся. Они вовнутрь уходят, вовнутрь арки. И это как бы не камильфо. Я не хочу так. Вот. Так, запись у нас идет, а то я что-то болтаю. Так, ладно, ребят. В общем, вот так вот. Сейчас едем к Эльмиру. Делаем диагностику и смотрим. Вам тоже покажу, что там будет. В общем, вот так. Лиф у меня 2012 года. Пробег у меня на лифе уже почти 86. Машина приезжала, было 76, по-моему. Да, 76 или 74. 76 было. Короче, десятку я на машине проехал уже. Вот, в общем, вот такие пироги. Рекуперация, конечно же, доступна уже. Вот, 12 палок, потому что у меня стоит доп. Батарейка. Ну, в общем, все круто. Сейчас давайте посмотрим. Я с утра обнулял. 14 километров у меня средняя скорость. Ну, понятно, что машина включена была 3,5 часа. В общем... Заряжаться будет машина 6 часов. Ну, когда я разряжаю прям до почерков, у меня пишет, что 9 часов будет машина заряжаться. Тут еще 6 часов. Понятно, что еще киловатт 10. Тут вообще еще много тут киловатт. Так, ну вот, в общем, как-то так. Езжу сейчас на эко-режиме. Не знаю почему, что-то решил поездить на эко-режиме. Потому что печку сейчас не включаю. Почему, когда езжу с печкой, не включаю эко-режим? Потому что эко-режим, он ограничивает печку. И печка разогревает медленно салон, очень медленно как бы. Я на дэшке езжу. Но вот тут что-то решил покататься на эко. Уже второй день езжу. У нас тепло, в принципе, до днем. Печку я вообще не... Ну, включаю так, периодически как бы. Так что вот такие пироги, ребят. Наболтал, что-то наболтал. Как у вас дела, ребята? Как вообще дела? Как самочувствие? Вроде потихонечку все выравнивается. Вроде как-то все уже подуспокоили. Большая пробочка. Давайте-ка мы включим обдув лобового стекла. Чуть-чуть как будто это припотело. Ага, вот видите, хоп, сразу резко все ушло, все чистое. Чистый лобаш. Так что вот так вот, ребята, короче. Ну ладно, смотрим. Смотрим дальше, едем. Там как приеду, включусь, покажу вам. Я подъезжаю уже к Эльмиру. Сейчас заеду в гаражный массив. Там, правда, въезд платный, блин, 50 рублей, представляете? Заехать в гаражный массив 50 рублей. Не знаю, сейчас там будет чуть-чуть неровная дорога. Хочу дать вам послушать. Будете слышать, ну услышите, не услышите. Но мне не нравится. Такой глухой звук. Я тоже. Алло. Что ты где? Все, подъезжаю к гаражному массиву. Вот к шлагбауму подъезжаю.
Ага, давай, мы тут ждем тебя уже. Давай, давай, все, лечу. Давай. Давай. И вот, короче, блин, дорога тут асфальт. Не слышно. Вот сейчас вот дорожка плохая начнется. Ну, сейчас я еще проедусь по гаражному массиву. Ну, тут плохо слышно, ребят, но шум есть. Такой глухой звук есть он. Сейчас я возьму 50 рублей. Мелочью десяточками. Так, 10, 20, 30, 40, 50. А мне не надо. 640. Да. Да, я сейчас заскочу на этот. Ну давай. Не стал я у него брать чек. Пускай себе оставит. Все равно работают. Не знаю, может я это неправильно делаю, но... Так, вот слушайте сейчас подвеску. Ну, короче, ребят, шум есть. Я прям чувствую. Я говорю, вот или одна стойка стаба и один рулевой наконечник. Вот 100% как вот кажется мне, что что-то разбитое. Сейчас приедем, заедем и посмотрим. Вот я подъехал уже к Эльмиру в гараж. Ворота пускай открывают. Так, ну что, ребят. Сейчас заскочим. Эльмирчик, друган мой. Не ругайся, самое главное. В камеру, говорит, я попал. Так. Сейчас посмотрим, мужики, что у меня с подвеской. Ладно, выключаюсь пока, глянем. Вам покажу, сейчас подымем. В общем, вот Эльмир первый раз увидел, что тут эта фара так торчит. Видите, вот это ребро, дорогие мои подписчики? Это ребро разрезает воздух, чтобы не было сопротивления на зеркало. Прикинь, японцы какие. Вот так вот. Кто не знал, если что. Вот видите, вот оно, ребро это идет. И оно вот прям разрезает воздух, и сопротивления на зеркало нету. Соответственно, лифт меньше хавает и дальше проезжает. Готов? Да. Ой, ебашит, пиздец. Чё, не матерись только. Чё там стучит? Так это втулки стучат, походу. Втулки чего? Стабилизатора. Да, втулки стабилизатора. Втулки стаба 100%? Да, 100%. А это не стойки стабов? Не, она прям входит, там рукой чувствуется. не заказывай. Так мы же не знали, какие надо. Да? Мы же не знали, какие надо. От X-Ray же сейчас надо, получается. X-Trail. А X-Ray? X-Trail. Все надо заказывать сейчас. Что они вообще там фигачат? Крышу я все подморал. Всю крышу? Да, ничего страшного. Короче, вот так вот ложимся и качаем. Да ты второй заходи. Давай. Так это вот стук, что ли, такой? Да, это них. Там стабилизатор гуляет прямо.
Получается, это во втулках стабилизатора, да, это все? Да, болтается там вообще жесть. Ну вот они и скрипят, а рулевые наконечники и стойки сейчас посмотрим, да? Коврик подожди. Вот медяха, вот видите, бизнес, медяха. Весны, а это сейчас золото. Ладно, сейчас включимся, когда поднимем машину. Вон мешок меди. Ты что самое главное? Серьезно? Конечно. Это мешок меди? На в багажник бросать, короче. Сколько сейчас медь? 500? 700. 700 уже? Обалдеть. 120 недавно же была, ты что, мир? 820? Недавно была, да, пацки 700 горячих. Короче, сдавать буду, скажу сколько. Цены плавающие нынче. Ну ладно, я вырубаюсь пока. Сейчас подымем, все равно шуметь будет. Четко у меня, да? Так. Что, получается, подшумики нормально? Отойди сейчас круто. Ну, вот сюда стань. Ничего не гудит, ничего не шумит, да и... Ну это похоже это. Втулки, значит, так сильно гремят, Ты да? не доработал, говорил, доработаю. А? А когда это я буду дорабатывать? Резать? Смотри, как выгнул ее. Ну. Ну, да, Вон, сейчас смотри. Это что, втулка или стойка? Втулка. Втулка бахает. Втулка, нифига, в прошлый раз так не шумело же. Ну не наш отсидишь. Стойки нормально. Слушай, они так шумят, напрягает так мне вот это почему-то. Все, сейчас закажу, что. Да, даже вот тут Видишь, отдает. чувствуется? Ну-ка вот Прямо в подергай. стойке стаба дается. Да. О, Ну прям слышно. А это... попробуй. Да я ничего не пробую. Да даже так слышно. А это, как его, рулевые наконечники, живые? Все целое, все хорошее. Да, нормально. Лифтов ничего нет. Может посильнее надо подергать? Нет? За колеса же дергали, лифтов нету. Если наконечник нормально, изнашивается, люфты появляются. А, колесо вот так начинает. А почему, когда я ускоряюсь, короче, резко в тапку даю в пол, у меня как будто дорогу надо ловить начинает? Ну, ловить надо как будто. Рычаги мы снимали, ты развал не делал. Скорее всего, сходняк пошел. Думаешь, из Да, этого? тебе, кстати, развал Сначала надо втулки проверить. поменяем, потом развал поедешь. Развал надо сделать, да, скорее всего, наверное. А что, из-за шаровых развал надо делать? Рычаги что ли? снимали. Рычаги снимались. А, рычаги Ты снимали. болт мог не так затянуть. Но А, всё вот, равно вот ее, миллиметр- видимо, мы ее решили, тянуть-то не что тянет вроде, но ее как будто... Там миллиметр все равно разница есть. Ага. Как будто начинаешь ловить дорогу рулю. Даже вон сосед этот, подожди, на Тойоте только снимал. Если развал там такой-то задний, да, он просто болты ослабляет, Ну-ну-ну. по-другому затягивает, все развал. И развал меняется уже. Ну сейчас, короче, тогда втулки с тобой меняем и делаем развал, да? Да, когда подвеска в порядке будет, туда сделаем. А вы что, умеете делать, что ли? Отправим тебя в место хорошее. К знакомым? Почем? За деньги? Ну почем? Не знаю сколько. Надо спросить будет. Рублей 600? 800? Сейчас таких цен нет. Да ладно, нету. Нету 800, что ли, цен? Одного с 900, 2200 обычно берут. Если перевязать говорилось. 2200? 1200. А, 1200. Ну 1200 еще нормально. Передай развал-то, он дорого стоит. Так подожди, надо мне позвонить Калину. У меня же есть лифоводы, у них же есть 3D. Развал-то? Да. Ну вот узнай, может, с ним. Ну-ну. Я у них делал, потому что на Хонде. А нет, не на Хонде, на Лифе, на первом. Когда менял рулевые наконечники, стойки менял. Ну вот узнай, может тебе скидон сделать. Ну ладно, короче, мужики, это получается втулки стабилизатора. Какие сюда втулки надо? X-Trail, не сам. Ну, походят, наверное, и X-Trail, короче. Ну все, все. Все теперь понятно, в чем прикол есть. Ладно, все, всем пока, всем добра. Заглушу-то потерял. А ее не было с Японии? Не было. У меня и дворник, видишь, порвался. Ну. Чехотка, короче. Я уже купил эту. Нафиг ты так оторвал? Ты сейчас чистить не будешь? Я не чищу, видишь, уже сколько езжу, не чищу. Правильно, а то сейчас стекло Да, захерачишь. поцарапает. Я купил этот. Покажу. Ух, они упали, наверное. Во! Такие штучки купил. Ну, Резинки. ремкомплект, ну. Ремкомплект. 90 рублей в галомаркете. Ну. Ну, поменять надо, просто руки не доходят. Может, потом к вам приеду, поменяю. Так втулки, когда был, ой, да, втулки меня. Тогда Сколько они нужно. будут покупаться? Долго? Нет, я через братана также закажу, нахер. Ну, сколько? Неделю? Неделю максимум.
Ну, слышите, ребят, как стучит? Слышите? В общем, оказались это втулки стабилизатора. Просто втулки. В прошлый раз, когда я приезжал... Блин, вообще стучит. В прошлый раз, когда я приезжал, они так не стучали, блин, почему-то. Короче, рулевые наконечники... Я ошибся. Рулевые наконечники и стойки стаба все в отличном состоянии. Задние колеса все в отличном состоянии. Гремит вот... Короче, прямо болтается рычаг. Вот этот рычаг стабилизатора, он прям болтается, короче, во втулках. Очень жестко болтается. Прям вот гремит. И вот этот стук такой... У меня, кстати, первый раз такой. Я ни разу не ездил на разбитых втулках стабилизатора. Все, открыли, мне выехал. В общем, вот такие пироги, мужики. Просто втулки стаба. От X-Rail. Нет, не X-Rail. Ну, короче, потом следующее видео, когда менять будем. Сегодня вечером он посмотрит, сколько они стоят. В общем, и закажет. И сказал, что примерно неделя максимум. Неделя максимум. Почему неделя? Запчасть приходит в Челны. С Челнов потом уже попутками отправляют. Ну, у них там уже дорога натоптанная. В общем, вот такие пироги, ребят. Втулки стабилизатора вот так вот гремят. Не очень-то они приятно, короче, гремят. Я первый раз с этим столкнулся. Похоже, как будто на... А рулевые наконечники почему? Почему машина дорогу не ловит, да? Потому что после замены шаровых мы же рычаги снимали. И там, говорят, даже если вот просто снять рычаг, обратно поставить, уже сход-развал, короче, нужно делать. И скорее всего... Но у меня вроде машину не тянет никуда. Но дорогу начинает ловить. Видимо, чуть-чуть этот сход-развал слетел. И надо делать сход-развал. Ну ладно, ребят, все. Затянул уже. Все, всем добра. Очень был рад всех вас видеть. Смотрим, подписываемся, комментируем, ставим лайки. Я с вами. Пока YouTube не закрыли, будем пилить видосики и будем вас радовать новыми видео, какими-то видосами пролив. В общем, вот так вот. Ну все, всем добра, мужики. Все, пока.